Сергей Посад. Артем, отойди от окна. Где Стекла повылетали. Артем, пойдем от окна. Да нет, я думаю, еще раз не рванет. Артем, пойдем. Вот такой гриб растет. Взрыв какой-то был, и вот такой гриб растет. Ой, как страшно. Вот он. Угу. Это я в центре нахожусь, а это где-то, я не могу понять, район Рабочки, что ли. Вот она все растет и растет. Грибочек.